Привет, друзья! Меня зовут Андрей Редькин, я лидер общественного движения «Я люблю Кременчук», «I love Кременчук». И ассоциации у меня с библиотекой – это настоящий кладезь знаний. Если мне нужно о чем-нибудь узнать, я обязательно скажу в библиотеку. И мало того скажу, что когда я изучал историю города, я пошел именно в библиотеку. Как по мне, то в современной библиотеке должно быть Отлично выстроена система коммуникации. Для того, чтобы человек в любой момент, когда туда пришел, смог найти сразу же то, что ему нужно. Чтобы он не ждал библиотекаря, а, ну, была какая-то картотека, желательно современная, компьютерная, и он сразу мог что-то найти. Ну а также, конечно, современная библиотека должна быть в электронном виде, чтобы в любом месте, в любое время ты мог зайти под своим паролем и найти то, что тебе нужно. Не буду кривить душой и говорить, что я прямо очень часто хожу в библиотеку. На самом деле в библиотеку я хожу редко, но в последнее время мне все чаще хочется туда зайти. И я так думаю, что очень скоро я это сделаю. Совсем недавно я в парке встретил девушку, которая читала книгу Анна Каренина из серии Классики и современники. Было очевидно, что она нашла эту книгу в библиотеке. Так что, друзья, если вы хотите знакомиться с хорошими девчонками, не ходите в клуб, ходите в библиотеку. Добрый день, меня зовут Сергей Размовский. Я, в принципе, уже около пяти лет работаю радиоведущим. Также я веду вечеринки и работаю на журналистом на Крымучевской громадской Крым Толбачине. Ну, конечно же, первая ассоциация с библиотекой – это первое – это знание, второе – это мудрость, причем мудрость многих поколений, которые изложены в разных произведениях. Ну и самое, наверное, главное – это умственное развитие любого человека, потому что ну, знание, книга, так, давно повелось, и книги пишутся издавна. Сначала это писали, царапали, потом их печатали. Но вот, наверное, все-таки первая, самая главная ассоциация библиотека – это знание и мудрость. На самом деле, да, я продолжаю интересоваться, брать информацию, черпать ее. Вот, но в библиотеке, как, как таковые библиотеки, я посещаю уже в последнее время ну, довольно-таки нечасто, да, редко хожу в библиотеке, Наверное, потому что в наше время уже, в принципе, информацию можно брать не только в библиотеке, а и в интернете. Но когда мне нужна была специальная литература, когда я был студентом, я, конечно же, ходил в библиотеки. Сейчас я делаю это редко. Мне кажется, что в наше время в библиотеке вкладывают довольно-таки мало денег мало денег, средств, усилий. Есть люди, которые стараются, есть люди, которые живут библиотеками. Это их работа, это их жизнь, это их, ну, можно так сказать, призвание. А как лично по мне, государство выделяет мало средств на то, чтобы библиотека стала такой же популярной, например, как в мое детство, в мою молодость когда я все-таки там бывал. Да? Сейчас, во-первых, конечно же, для того, чтобы библиотека была популярной для нынешней молодежи, ее, ее нужно хорошо финансировать, это должно быть популярно, плюс, конечно же, в эпоху электронных технологий в библиотеке обязательно должен быть интернет, должны быть компьютеры. Очень замечательно было, если бы была в каждой библиотеке база электронных книг, то есть не обязательно, чтобы она была например, нарисована, да? ну, в смысле, напечатана или да, написана, книга это, да. Можно, чтобы она была, в принципе, в электронном виде, но на это нужны деньги, нужны средства. Вот поэтому я, наверное, вижу, что, конечно, прежде всего это должны быть те книги, которыми можно трогать руками, а второе, необходимо уже и база электронных книг, тех же, которые есть, например, в той же библиотеке. Я Олександр Сябо, громадський активіст, займаюсь молодіжною політикою вже приблизно десь 10 років. Мої асоціації з бібліотекою це тихе приміщення, в котрі можна спокійно читати книгу, зрозуміти про що в ній йдеться. Також можу сказати одне: що одна з останніх акцій молоді, яка проводилась в Криму це була акція «Подар бібліотеці. Книгу ми назбирали дуже багато книжок, які ми віддали нашій Кримушицькі бібліотеки. На жаль, молоді люди зараз рідко відвідують бібліотеки. Можу сказати, що особисто я хожу десь пару разів на місяць, не лише для того, щоб почитати книги, але й взяти друковані засоби масової інформації, які видають органи державної влади. Сучасна бібліотека все ж повинна залишити бібліотекою, і в неї в ній повинно бути все ж таки більше нових. Книжок, які видаються в Україні, українських письменників або все ж таки зарубіжних. І звичайно, що там повинні бути якісь електронні макбуки, комп'ютери, щоб краще приваблювати молодь, ну, молодь. Тому що, на жаль, зараз молодь відходить в бібліотеки і користується все більш електронними носіями, такими як планшетами. Тому особисто думка моя це залишати бібліотеку бібліотекою, де будуть разные книжки в новых выданиях. Меня зовут Артем Ткаченко. Есть еще второе имя. Это Диджи Пробас. В этом году я стал чемпионом Украины по Диджейнгу. И я являюсь автором исполнителем молодежного гимна Прокремчу. Да, я ходил в библиотеку, как все в принципе в школе, в университете. Uh, то есть как бы, ну, это в основном были такие, то есть в университете это была научная литература, то есть как бы сейчас, к сожалению, как-то не попадают в нее. Uh, для меня библиотека это uh, огромная, там, огромный выбор книг, uh, как старых, так и новых, uh, такая тишина и такое большое сосредоточение на чем-то очень высоком, скажем так как должна выглядеть библиотека в будущем. Мне кажется, что, во-первых, должен быть доступ, прямой доступ к интернету, причем, что он должен быть очень легкий, с очень большой скоростью. Вот. Но также должны храниться в библиотеке книги, которые на самом деле считаются как новыми, новой классикой, так и старой. Причем, что, допустим, если я могу в интернете найти любую книгу и прочитать да, ее, то идея должна быть такая, что я могу прийти, дотронуться до старых книг, которые вот выпускались там. То есть это должно быть больше, наверное, не информационная, но ну, библиотека должна быть не информационную какую-то а составляющую. Вот она должна быть, скорее всего, как музеем, потому что, в принципе, бороться с 21 веком ну, не получится. Хотя, на самом деле, беречь и лелеять библиотеки нужно, потому что... Эм, Опять же, 21 век очень шаткая вещь. Если не дай бог закончится интернет, что в принципе мож может быть, то э, останется единственный, э, возможный источник информации, это библиотека.